Добрый день, представьтесь, пожалуйста. Юлия Анчарова, ассистент кафедры в Глебе и Алексей Кириченко, студент пятого курса Слонополитического факультета. Скажите вот что, какой стиль танца вы выбрали и почему? Я думаю, это запитание. это Ведь вы есть кто-то убрал Так сложилось, что за пять лет в Академии я ни разу не танцевал бальные танцы в латиноамериканской программе. И вот захотелось мне на пятом курсе показать, на что я способен в этом американской программе. Моя партнерша с удовольствием поддержала мою идею, и мы вот будем танцевать в на американской сирпе. Да, э, есть такие направления, мы понимаем, сколько же как концертный номер где можно можем миксоваться в деяких картах, и вот у нас самый такой микс, вот это на ну, я думаю, что это будет очень интересно для зрителей. Скажите вот что, чего вы ожидаете от танцев с преподавателем в этом году? Ну, я первый раз принимаю участие в этом проекте, я очень рада этому, Тому що е, я дуже люблю танцювати і так теж в мене склалося, що я в танцювала танцювала дуже давно, дуже давно, майже 18 років. І ну, я з великим задоволена, все згадую, знову тренуюся і дуже чекаю. Спасибо. И традиционный вопрос, чего бы вы пожелали остальным участникам танцев с преподавателями? Я хочу пожелать преподавателям, пусть они всегда хранят молодость и эту танцевальную искру на протяжении всей своей жизни. Ну, а я хочу побажать всем участникам, всем, кто любит танец, получить удовольствие от выступлений, от, от тренировок, просто э, величие и насолоды и не слушается Спасибо вам большое. Желаю вам тоже удачи. До скорой встречи.